Afternoon. Добрый день. My name is Grant Adolph, Chief Operating Officer of Bühler Industries, headquartered in Winnipeg, Manitoba, Canada. Меня зовут Грант Адольф. Я являюсь исполнительным директором компании Bühler Industries, которая находится со штаб-квартирой в городе Winnipeg, штат Манитоба, Канада. I have worked with the tractor division for over 45 years. И я работала в отделе тракторов на протяжении 45 лет. Starting in engineering, holding various positions in production, after sales, service, product management, and general management. Я начала работать инженером и затем сменила различные позиции. Я работала в отделе продаж, в линии производства, а также руководящим менеджером. The origin of Bühler Industries was established 87 years ago as an agricultural equipment manufacturer. Свое начало компания Bühler Industries начала 87 лет назад, как являясь производителем сельскохозяйственной техники. Through acquisitions and new product development, the company experienced steady growth. Компания всегда только росла. Она приобретала новое оборудование, производила новые машины. Over the years, many brands joined Bühler Industries, including FarmKing, Allied, Inland, Easyon, and in 2000 acquired the Versatile brand. Компания становилась все только больше и приобретала различные бренды, такие как FarmKing, Allied, Inland, Easyon. И в 2000 году компания приобрела бренд Versatile. Versatile history dates back to 1945, building agricultural equipment. Компания Versatile датируется в 1945 году, и она производила сельскохозяйственное оборудование. In 1966, Versatile Manufacturing was the first company in the world to mass produce articulated four-wheel drive tractors. В 1966 году компания Versatile стала первой в мире компанией, которая произвела полноприводные тракторы. Over the next 20 years, Versatile four-wheel drive tractors gained a reputation. На протяжении следующих 20 лет полноприводные тракторы завоевали отличную репутацию во всем мире. For its simple, reliable design, ease of use, and easy to maintain features on large farms worldwide. Отличную репутацию за надежный и простой дизайн, простоту в использовании, хорошую легкую поддержку и также слава во всем мире. In 1987, Versatile Manufacturing was acquired by Ford New Holland. В 1987 году компания Versatile была приобретена компанией Ford New Holland. Over the next few years, the Winnipeg plant became the source of high horsepower wires for the New Holland global market. На протяжении нескольких следующих лет Winnipeg, компания из Виннипега стала источником тракторов с высокой лошадиной силой и стала поставлять тракторы во всем мире. In 1999, when KCIH and New Holland merged to form CNH. В 1999 году, когда компания KCIH и New Holland слились в компанию CNH, because of U.S. competition laws, и это произошло из-за нового антимонопольного закона в Соединенных Штатах, the Winnipeg plant, along with the four-wheel drive and rigid frame tractor designs, had to be sold off. Компания Winnipeg удалось продать тракторы, полноприводные тракторы полностью. Which were acquired by Bühler Industries in 2000. И затем компания была приобретена компанией Bühler Industries в 2000 году. After the acquisition, several years we continued to build New Holland brand of tractors. После приобретения на протяжении нескольких следующих лет мы также продолжили строить New Age тракторы. During the time we started selling Bühler Versatile tractors in the original red color. На протяжении того периода мы продавали тракторы в оригинальном красном цвете. By 2007, we had designed four-wheel drive tractors over 500 horsepower and installed Tier 3 engines that were required at the time. К
2007 года мы производили полноприводные тракторы с лошадиной силой более 500, и также мы на них установили Т3 двигателя, которые в то время соответствовали требованиям по выбросам в атмосферу. As the North American market was established for Bueller Versatile, we started exporting through distributors. После того, как североамериканский рынок, компания Bueller Versatile установилась на североамериканском рынке, мы также начали экспортировать благодаря развитой дистрибьюторской сети. Australia was the first because Versatile had a strong brand recognition there. Австралия стала первой страной благодаря тому, что компания Versatile получила там признание. Then we started getting inquiries from Russia and Kazakhstan, and in a very short period we had close to 30 distributors in those two countries. После этого нам поступили запросы из России и Казахстана, и за очень короткий промежуток времени нам удалось расширить нашу дистрибьюторскую сеть до 30. This is a true story. И правдивая история была вот в чем. In late July of 2007, another company visited us and showed interest in buying Bueller Versatile tractors. В конце июля 2007 года другая компания посетила нас и выразила свое желание приобретения тракторов компании Bueller. When we went out for dinner, they said if we buy tractors, we want to buy a piece of the company. И когда мы с ними пошли на ужин, они сказали нам, что хотят купить наши тракторы и хотят купить также часть нашей компании. John Mueller turned to them and said, "We are a publicly traded company, so if you want to buy shares, you can on the Toronto Stock Exchange." John Mueller обратился к ним и заявил, что мы являемся публичной компанией. И если вы хотите приобрести наши акции, тогда вам нужно идти на биржу Торонто. A long story short. Говоря в двух словах. That company was Russell Nash, and 8 weeks later they purchased the majority shares of the company. Та самая компания была как раз Russell Nash, и 8 недель спустя они приобрели большую часть акций компании Bueller. After becoming part of Rossomash, we started shipping tractors to Russia. После того, как Rossomash стала частью нашей компании, мы начали отправку тракторов в Россию. We were invited to visit Rossomash dealers and customers, and I can remember one customer in particular. После этого мы получили приглашение посетить наших клиентов и дилеров, и я помню одного клиента в особенности. With a 3-year-old Versatile 2375 tractor, he had over 6,000 hours of use, and the customer just loved the unit. Наш клиент очень любил эти тракторы. У него их было 2375, и использование составляло более 6000 часов. Over 2,000 hours of use per year is huge compared to North America, that averages 500 hours. В Северной Америке обычно использование трактора составляет 500 часов, в России это время 2000 часов. My first lesson was Russian farmers use your equipment, so it has to be built well, which the 2375 was. Первым уроком, который я вынес из России, было то, что российские фирмы по-настоящему и полностью, в полной мере используют оборудование, и поэтому оно должно быть хорошо построено. И все 2375 тракторов были, собственно говоря, построены хорошо. And anything that breaks in Russia, we'll see in North America just only 4 or 5 years later. Все, что ломается в России, мы можем видеть те же самые поломки и в Северной Америке, но только через 4-5 лет. Over the next couple of years, between Rossomash and Bueller, we developed a containerized version of the tractor. А на протяжении следующих пары лет между компанией Rossomash и Bueller мы разработали такое партнерство, что тракторы были построены в Виннипеге. Built in Winnipeg, knocked down, containerized, and shipped to Rossomash.
Затем они были разобраны, упакованы и отправлены в Ростов-на-Дону. And reassembled. Field units visited, confirmed Russell and Nash reassembled tractors were every bit as good as Bueller-built tractors. Затем компания Росимаш в Ростове-на-Дону собирала опять эти тракторы, и я могу подтвердить, что качество сборки тракторов Bueller было идентичное. The next step was to move 100% of production of the 2375 model from Winnipeg to Ростов-на-Дону. Следующим шагом в нашем сотрудничестве это было перенесение 100% производства 2375 моделей тракторов из Виннипега в Ростов-на-Дону, which involved a collaboration effort between both companies. Для чего потребовалось приложить большое усилие обоих мобильных компаний. The result was a Ross-Mash fully built tractor with a high degree of localization was every bit as good as before. В результате чего мы имеем тракторы, которые по качеству ничем не уступают тракторам, произведенным у нас в Канаде. In Winnipeg, the engineering group was challenged to meet Tier 4 interim and Tier 4 final emission standards. Группа инженеров в Виннипеге удалось подготовить машины, которые соответствуют всем стандартам по выбросу в окружающую среду, стандарты Т4F. Increased the horsepower to 575, which was the largest horsepower tractor in the market when introduced. Кроме того, удалось также увеличить число лошадиных сил до 575. Это были самые большие тракторы на рынке. Ross-Mash and the owners supported the plans, and the research and development annual budget was increased 400%. И кроме того, руководство компании Росимаш увеличило бюджет, ежегодный бюджет на 400%. Today, the product line of four-wheel drive tractors has been redesigned with models that now range 380 to 610 horsepower. Кроме того, линия полноприводных тракторов была переработана с новыми моделями. От 380 до 610 лошадиных сил. Introduced the Delta Track models ranging from 520 to 610 horsepower again. Кроме того, была представлена модель Delta Track, которая насчитывает от 520 до 610 лошадиных сил. Again, the highest horsepower tractors in the world and the largest cab in the industry. Это трактор, который обладает большими лошадиными силами в мире и также обладает самой большой кабиной в сельскохозяйственной индустрии. Fixed frame tractors were updated and now range from 265 to 365 horsepower. Тракторы также сейчас модернизированы и обладают лошадиными силами от 265 до 360 лошадиными силами. And a new generation of small fixed-frame tractors from 170 to 250 horsepower was introduced at a Versatile dealer meeting earlier this year. И кроме того, представили новое поколение небольших жестких рамных тракторов от 170 до 250 лошадиных сил, которое было представлено дилерами компании Versatile в этом году. All the tractors are equipped with either Tier 3 or Tier 4 final Stage 5 engines, depending on the emission standards of the company's country sold. Все тракторы также оборудованы двигателем, который полностью соответствует необходимым требованиям по нормам выбросов в окружающую среду. All tractors meet worldwide standards and are fully competitive with any other global tractor manufacturer. Все тракторы соответствуют мировым стандартам и полностью конкурентоспособны с другими крупными мировыми производителями тракторов. Bueller also sells under the Farm King brand of agricultural equipment. Кроме того, Bueller также продает под брендом Farm King сельскохозяйственное оборудование. Includes a broad range of implements and continues to develop new products to meet customer demands. Кроме того, компания также постоянно пытается сотрудничать со своими дилерами и разрабатывать новые продукты в соответствии с спросом.
The equipment is divided into six sectors. Оборудование поделено на шесть секторов. Grain handling. Торговля зерном, обработка зерна. Tillage. Обработка земли. Application equipment. Оборудование, разное оборудование. Hay tools. Оборудование для сборки сена. Landscape equipment. Обработка полей. And material handling. И обработка материалов. During my 45 years building tractors at the Winnipeg plant, I have worked for seven different ownership groups. Я 45 лет работал в компании, и за это время я сменил 7 разных групп. And I can honestly say the last 11 years, working under the guidance of Konstantin Babkin, Yuri Razumov, and Dmitry Uteris, and our sister company, Rostamash, has been the most enjoyable as we continue to grow as a global player. И я могу вам честно заявить, что последние 11 лет работы под руководством Константина Бабкина, Юрия Рязанова, Дмитрия Ураса и нашей родоначальной компании «Россельмаш» были самыми успешными и самыми приятными для нас. И я надеюсь, что мы также будем сотрудничать вместе на мировом рынке. Also, I would like to congratulate Rostamash as they celebrate their 90th anniversary and look forward to working together. И кроме того, я хотел бы поздравить компанию Rostamash с 90-м днем рождения, и я очень рад на наше будущее дальнейшее сотрудничество.